Всем привет! Сегодня у нас в работе такой вот самокатик Y8. Интересный такой довольно аппарат. Здесь у нас на ручках имеются повороты, то есть вот нажимаешь, и здесь фара начинает поворотник показывать. То есть удобно очень едешь. Раз нажал, два нажал. Для безопасности такой интересный. Пролежал он пару лет, видимо, у какого-то мастера. Человек, хозяин, видимо, уже не надеялся его восстановить, но мы помогли его воскресить. При включении экрана требует карточку. Вот два чипа таких. Все, снимается блокировка и можно переключать. Получилась немножко нестандартная батарея. Ну, в принципе, ничего сложного. ДМХ-26Е элементы, 16 ампер-часов, 48 вольт. Всем спасибо, приятного просмотра.